Читал газету. А телевизор смотрел? Читал, смотрел. Это ж катастрофа. Какая катастрофа? Глобальное потепление? Африка в огне? Экстренная эвакуация будет. Да может обойдется. Обойдется. Ничего не обойдется. Ой, смотри, что Ничего это? себе! Кто это? Смотри. Началось. Межконтинентальное вторжение! Встречаете? Вообще-то мы не ожидали. Вы незваные гости. А где у вас тут пляжик? Песочка нет. Посмотрим, сойдет ли снежок. И откуда они свалились на нашу голову? Пальмы, обезьяны, слоны. Налетчики они. Вот кто. Налетели тут всякие. Ух ты! Вот так вот. У вас тут всегда так. Как так? Холодно. От глобального потепления сбежали, а в холодрыгу попали. Немного глобального потепления сейчас бы совсем не помешало. Что-то мне тут не нравится. И надо сказать, очень хочется домой. Чувствую себя полуфабрикатом. Здесь, можно сказать, поджарили, там заморозить пытаются. И что потом? Съедят? Да кто тебе есть-то будет? Ядовитое чудище. Они негостеприимные какие-то. Ой, не-не-не, домой хотим, домой. А какие из вас гости? Незваные мартышки хуже тараканов. Небось и глобальное потопление с собой привезли. Потопление, ой, не могу. Вот вам смешно. Будет вам потопление. А я холодной воды боюсь. А ты не бойся. Придется привыкать. Оптимистичнее, друзья. Может, до потопления и не найдет. Это жираф не дошло. То сматываться надо. Научите меня плавать в холодной воде. Да что тут уметь-то? Залезай. Нет, вот какая холодная. Еще недостаточно потеплело. Не приспособленные они к нашей жизни. Ох, не приспособленные. Куда им до нас? А на Южном полюсе тоже холодно, как у нас. Если у нас в Африке до вечера не кончится это глобальное потепление, то караул! Как это не кончится? Я же южноафриканский, а не крайне северный. Я не могу тут, домой хочу, на свой песочек. Ну так и полетели к себе, надо родину спасать. Полетели, ура, наконец-то домой. Где родился, там и пригодился. Всякому мила своя сторона. Жить нужно по уму, чтобы не пришлось потом бегать по всей планете, искать, где лучше. И заниматься нужно своим домом и беречь его самим. Где-то на белом свете, там, где всегда мороз, трутся спиной медведи, а земную ось мимо плывут столетия, спят подо льдом моря, трутся обось медведи, вертится земля. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, вертится быстрее земля.